Фань. Я обычный человек, обычный ученик средней школы. Больше обычно начинаю нервничать, когда мы учителя спрашивают, в какую старшую школу ты пойдешь? Или что ты планируешь делать в будущем? Ах, еще один день. С моими нынешними оценками я не думаю, что я вообще попаду в старшую школу. Отец часто пытался приободрить меня, но в последнее время он работает днями и ночами, чтобы у нас была хотя бы еда на столе. Думаю, моя судьба была давно предрешена. Тот, что отвечает сейчас, Мубай. Его семья принадлежит к роду Му. Он родился в хорошей семье, получает хорошие оценки. Счастливчик. Только с таким, как он, стоит говорить о будущем. После полудня занятий не будет, так что идите домой и занимайтесь. Брат Фан, пойдем мы рубанем в лол. Я на сегодня все. И я уже обещал старику Ину, что навещу его. Брат Фан... Правильно. С такими результатами ни одна старшая школа тебя не возьмет. И в итоге ты будешь работать на Мубая. Джао Кунь, Сань, ты. Брат Фан, Сяо Хоу, все в порядке. Забей на них. Пойдем уже. Подножие горы. Я так завидую этому старику. Было бы круто жить в такой беззаботной атмосфере. Старик, я пришел. Юноша, подойди. Я на заднем дворе. Старик, ты в порядке? Не двигайся, я помогу. Вот, выпей воды. Ты единственный, кто приходит составить мне компанию. Здесь никого больше нет. О чем ты, старик? Я считаю, что вещи, о которых ты рассказываешь, очень интересные. Ты имеешь в виду ту чепуху, о которой я постоянно болтаю? Да, ты говорил, что помимо нашего мира существует еще и магический. Ах. Старик, ты в порядке? Не говори... Я не справлюсь. Не говори так, старик. Я все еще хочу услышать твои истории. У нас мало времени, я звоню в скорую. Возьми это. Не забудь похоронить меня под горой. Старик, старик. Проснись, старик. Старик. Старик, надеюсь, с тобой все будет хорошо в другом мире. Старик всегда говорил, что этот кулон древний артефакт, и что ему уже несколько тысяч лет. Как ни посмотри, он не выглядит старым. Неважно, уже темнеет. У меня все еще занятия утром, и надо ложиться спать. Взрыв. Ах, уже утро? Сегодня я рановато проснулся. Пойду куплю что-нибудь на завтрак. Черт, дождь начинает. Что?